Yes, and then I ask question. She is heard in lecture, but in Vraja, nobody stepped on the footstep of Radha and Krishna on the land. She heard in lecture, but in Vraja, means like Lalita Vishakha or Krishna's friends, they not step on the footstep of Radha and Krishna in on earth. Then Radha walking on the footsteps. They don't step on the footsteps. Is it true? I don't know. What where they step? I don't know. Where here or in Vrindavan. Where they stepping? Where they step? I don't know. Mm. Where they step? What they step? Нужно уточнение. Должна быть, Шокрада говорит, должна быть полная история. Где эти следы были? Он не знает. Ну, я слышу. Я слышала, что коровы не наступают на его следы. Вот так. Значит, когда он пасет корову. Да, корову. When Krishna is cow grazing, the cows not step on his footsteps. Ну, спасибо, рады. Нет идеи. Шугурдев answered, he thought, no idea about this. Thank you so much. They can ask what Sankar. Шрила Гурудев говорит, что нужно спрашивать тех, кто является другом Кришны. Они это видят, они это ответят. Шрила Гурудев answered, but it's better to ask Krishna's friends who is with him in this moment when he is cow grazing. They can see. I'm not in Sakabhava. То есть он говорит, я не в настроении друзей Кришны, я не в Сакабхаве. А получается, что манджари могут наступать на следы Радхарани, да? For manjari, no any problems to step on Krishna's footstep. Yes, Shugurdev answered because it's possible because Manjari is very close to Radha Mohan, close to Krishna. For them, it's not a problem. They are not, Shugurdev answered, they are not worshiping God. То есть Shugurdev сказал, что для Манджари нет в этом никакого, нет чего-то такого неправильного, потому что они не поклоняются Богу, для них Кришна не Бог. Чтобы бояться наступить на его следы. Они очень близки. Спасибо большое. Благодарю. Who is joined just now? Please ask your question. You have opportunity. Shukdev is here. He can hear your question and he will answer. Kudavji, Radhe Radhe. Radhe Radhe, Dandavat, Jai Gurudev. I have a question about Panchatattva. About Panchatattva and Garadhar Pandita. He is, Garadhar is supposed to be all energy of Krishna. But we say that Radha Rani is energy of Krishna. Can we explain? Can Gurudev explain? You are right. Radha is energy of Krishna. But who is Radha Shakti? Radha energy. Who is the Radha energy?
Radha is the energy of Krishna. But Radha has what energy? That is Gajadhar. I heard. Yeah, I heard very well. Thank you. Мы слышали от Шивадева, что Гадар является энергией Шримати Радики. Он Шакти Шримати Радики. В то же самое время мы знаем, что Шримати Радика является Шакти Кришны. Вот. И он спросил, как это тут все понять правильно. Шивадев ответил, что кто такая Шримати Радика? Шримати Радика — это энергия Кришны. А какая энергия? Энергия любви. Вот эта энергия любви — это Гадар. То есть, по сути, это тождественно. Yes, Uddhavji. Uddhavji, his answer is clear. Oh, yes, that's clear. I understand. Is it true that Garadhar is the guru for Sanatana Goswami, Diksha Guru? Garadhar, who is guru of Garadhar Pandit? Yeah, I read that Garadhar Pandita is Diksha Guru for Sanatana Goswami. Yeah, it's so nice and good. Okay. But now I can see more, bring my clothes to me. Gajadhar is love of Radha Shakti. And what is Radha Shakti? Is the love. Exactly. And what is the Sambandha relation? Is love. Without exactly, love, Sambandha, yes. So he becomes Acharya of Sambandha. Who has a prema, they have a sambandha. Without love, there is no sambandha. Right, Anand? Yes, I'm smiling very big, Gurudev. It's very clear. So simple. Your mercy make me more clear today. Today I become clear. It's very clear to me, Radhe, thank you. So, what about Purnari Kalyanithi? He gave initiation to Gadar Pandit. Pandit Vidyanidhi is the father. Radhika father. That is Vrishvan, Raja King. So, this relation is giving love, na? Radhika is the daughter of Pundrik Vidyanidhi. Prema Radha. Radha Rani is whose daughter? Vrishvamana Maharaj. And he became Pundrik Vidyanidhi. Exactly. So nice. Yeah, so nice. So clear now. This is divine. Yes. Radhe. No, you wait. Ah, Labu Maharaj. Good day.
Sorry. I don't hear you. I don't hear you, Radhachara. I asking you, can you repeat your question for Russian? I will translate for him, for them. Okay. It's a question about Panchatattva. In Panchatattva, Garadharaha Pandita is said to be the total energy of Krishna. Итак, вопрос был про Панчтату. Панчтату и Гадар Пандит является всей энергией, совокупной энергией Кришны. But we know that Radharani is the internal energy of Krishna. The Radha Shakti is the energy of Krishna. Но мы также знаем, что Радарани является внутренней энергией Кришны. And third point, that Gadadhara Pandita is Diksha Guru of Satana, Sanatana Goswami. Мы также знаем, Гадар Пандит является Дикша Гуру Санатана Госвами. So I ask Gurudev, what is relation between Gadadhara and Radha energy? And yeah. Я спросил, что Гурудева, какие отношения у Гадхара и энергии Кришны. Well, so Gurudev explained perfectly, yes. И что Гурудев совершенно ответил на это, он объяснил. That Sanatana Goswami gives us sambandha, connection, relation. Sanatana Goswami дает нам отношения, он дает нам знание наших отношений, самбанду. And this is what makes the energy of love possible from Gadadhara to Radha. Can you last point repeat again? I not understand. About relationship to Sanatana Goswami. Через Sanatana Goswami. This is what makes. Relation. Base of relation is love. Основа отношений — это любовь, говорит Шукрадев. And without love there is no relation. Thank you, Гурудев. And love comes from Gajadhar. Yeah. Why Gajadhar? Because this is the love of Radha Sakshi in Gajadhar. Почему Гадар Пандит? Потому что он и есть эта любовь Радарани. And Radharani is the love-giving inner energy of Krishna. А Радарани — это внутренняя энергия Кришны. So Krishna is the love because of Radhika. То есть у Кришны есть любовь из-за Радики. But Radhika gives love to Krishna. Радика дает любовь Кришне. But why the Radhika? Every animal feels the love. Every animal you love, you will love the animal. Почему доказывают, что даже животное испытывает любовь? Is this love from welcoming? Откуда эта любовь? Radharani has no time to give Krishna, only to give Krishna. У нее нет времени, она занята Кришной, она все дает ему. And you see that any plant, if you love and give, it will grow more. Если мы увидим, если, например, растение заботится, то есть давать растению любовь, они будут расти лучше. So plant understand love, animal understand love, human understand love is from where comes food. Можно и таким образом видеть, что растения понимают любовь, животные понимают любовь, люди понимают любовь, и откуда эта любовь приходит? Откуда эта любовь? From Radha Shakti, not from Radharani. Radha Shakti coming. Это идет от Radha Shakti, не от самой Radharani.
One is Radharani and one is his energy. То есть есть Радарани, а есть ее энергия. Understand? Like sun and yes. Sunshine. Ray. Radharani is the sun and the ray is the Gajada. Радарани можно сравнить с солнцем, а луч солнечный — это Гадар. Not Gajadhar, but ray of Radhika is Gajadhar. То есть луч Радарани — это Гадар, пандит. Understand? Thank you. Very nice, Guru. Very nice. Before no understand. Huh? Before no understand. There are so many times short from you. Only with the Radha. No Radha. Like a sun and ray. Gajadhar cannot be like a Radha. То есть Гадар не может действовать точно так, как Рада. Анангамандари cannot do Гадар, how can do? Если даже Анангамандари не может полностью, она не может заменить Раду, то есть она не может действовать как Рада. Что же говорить о Гададаре Пандите? Рада и Рада. Это энергия Кришна. Рада — это Рада, она энергия Кришны. Only for Кришна. Только для Кришны. No other speech. Она не отвлекает. And only for that is Dasi, Manjari. А, ну, еще говорит для своих Даси, для Манджари. Babies are there, and that flower is there. То есть своим деткам и своим отлюбленным. And her energy, Shakti, Radha Shakti, is expanded and all in verse. With all creation of the Lord is a prema. That is Radha Shakti. Но у нее есть энергия. Энергия любви. Джайо, Джайо. And that is ray of sun of Radha. И эта энергия распространяется повсюду. Она создает творение, она поддерживает творение. Джай, Радха. Is that clear? Yeah. That is this Radha Rupaya, why it says Radha Rupaya. Radha Rupaya means like a fog. Radha Rupaya means the energy of Radha is there. Пуням спросил, почему тогда в мантре говорится, Гадара мантре говорится, что она Радха Рупая, то есть образ Радхи. Потому что в его образе находится энергия Радхи. То есть эта энергия вошла в эту руку, в эту форму. And the Dasi of Radhika is also living in the love energy. И Даси Радхи также живут в энергии любви Радхи. Who is the Guru? Who lives in the Radha? Dasi and I. They are the real Guru. All are Buddha. Кто настоящий Гуру, Шогурда говорит, тот, кто живет, тот, кто Рада Даси, тот, кто живет вот в этом. Остальные, говорит, не настоящие. Амбрахи Лада Терна. Ай, о, баба. I thought the Baraki Babi. So beautiful. Шугуда спрашивает, ответ был ясен? Ради, ради. Можно маленький вопрос на уточнение? Это Роман is asking. Oh, can I turn to you? Yeah. No problem. Yes. Yeah, I know. To you. In Rome. Можно, да, спрашивать? The Roman is asking. Yeah. He, more question for this. Да, спроси, спроси. А как Гададхар Пандит связан с Анангой Манджари?
How is Gadar Pandit connected with Ananga Manjari? Потому что Ананга Манджари, она проявляет дальнейшее творение за пределами кунджи. Because Ananga Manjari... Because Ananga Manjari is creating other things beyond of kunja. Ananga Manjari acting beyond of kunja, creating everything that is needed. But we have to know who is Ananga Manjari. Прежде всего мы должны знать, кто такая Ананга Манджари. My question. Это Шукрита говорит, мой вопрос, кто такая Ананга Манджари? Дадра Манджари. Ананга Манджари — это расширение радики, через которое она проявляет все за пределами кунджи. Ananga Manjari is expansion of Srimati Radhika, through whom Srimati Radhika expands everything beyond of kunja. So what is the job of Ananga Manjari? И чем занимается Ananga Manjari? Это неглубокий вопрос. Я попрошу Гурудева более глубоко раскрыть его. For him it's difficult to answer. For him difficult to answer. He wants to... Ananga Manjari, he was not at Punjab only. Ananga Manjari не только экспансия, Шримати Радхика. He is the sister. Она также сестра, сестра, младшая сестра. And she is similar to Radha. There is no difference to see her. Она очень подобна Радхе. No difference. No difference. Нет разницы между ними. You're just before thought. Ananga Manjari could not do same as Radha. Just before. Listen. No. Ананга Манджари is very similar to Радхика. Итак, она очень подобна Радхике, Ананга Манджари. When Radha says, now go to Krishna, I am very tired today. People go. Например, Радхарани может сказать Ананге Манджари, иди к Кришне сегодня, я сегодня очень устала. Even Лалита Вишакха cannot understand that is Ананга Манджари. Даже Лалита Вишакха не распознает в ней Ананга Манджари, не будут думать, что это Радха. Они будут думать, что это Радхарани. Any place where the Krishna is there, because he knows that it is what not through the noise. It's from here. I mean, it's from downstairs. From where? Downstairs. I could not switch on record. If I will switch off, I put alarm. I need to go. So I'm telling you. Radha Rani is not going any place, then Krishna is never alone. He becomes Bhairanga Shakti. That is Ananga Manjari. He is outside and inside, both places. Итак, когда Кришна за пределами кунджи, чтобы его там сопровождать, где бы он ни был, например, на Курукшетре. Это делает его, это делает Радхарани через Ананга Манджари. Она становится Бахиранга, внешней энергией. То есть она действует за пределами кунджи. Бахира получается за пределами кунджи. И в этом красота нашей Ананга Манджари. Now your question is,
what is the relation with Anang Manjari and Gadadhar Panjari? What question? What's the connection? How they connect? What's the connect? You can see Radha energy is Gajadharma. Mm-hmm. And what is that? Love. Mm-hmm. And Radha connection is love. There is the same thing. No? Radha, this love of Gajadhar is coming from where? Is a Radha Shakti, and Anang Manjari is also full of love and this connection. And this love is also there. Anang Manjari. Radha and Anang Manjari is no different. There is no two. Mm-hmm. They are one. Mm-hmm. In the nature, color, face, everything. Radharani и Ананга Манджари — это по сути одно. Они похожи, у них один цвет тела, они лица похожи, характер похож, вот, не отличны друг от друга. Шукра сказал, даже одно целое, вот так. Кто такой Гадар Пандит? Гадар Пандит — это Рада Шакти. They connected through Шримати Радика. All is connected. And Gajadhar is a prema. So this is also Radha. How they can be different? Так как Гададхар — это према шакти Шримати Радхарани, а Ананга Манджари — тоже Шримати Радхарани. Это не отличие от Шримати Радхарани. Они через неё. В этом смысле они не отличны друг от друга. Clear or not? Есть ли мне ответ, спрашиваю, подерманишься? То есть можно сказать, что Гададхар Пандит, он является энергией любви как Ананга Манджари, так и Шримати Радхики. Ну, невозможно оторвать любовь от Шримати Радхики, сказать, вот здесь любовь, вот здесь Радхика. То есть это Гададхар Пандит, он отражает это качество любви. Вот. What he understood is not possible to divide. This is Radha, this is her love energy. This means Gadar, not different from Radha. Love is the love, how you can separate from Radha. She is the goddess of love, God love. Невозможно, Гурдев говорит, что Гурдев говорит, невозможно отделить любовь от Радхи. Она же богиня любви. How you can say separate? But the God, love of God is Radha. How you can take out love from her? Невозможно любовь отделить от богини любви. Это нереально. Sun without sunshine also doesn't exist. No, how can she? That is the one. Without sun and sunshine, if the sun has no light, sun eats light. Light, точно так же, как и с солнцем. Нельзя отделить от солнца солнечный свет и его тепло. Это не будет солнцем тогда уже. Right. So, Gajadhar is the light sunshine. Вот так же и Гададхар. The spark of the sun, love of the Radha. Так же Гададхар, он является таким солнечным светом Шримати Радхики. Gajadhar, Anang Manjari, love is Gajadhar. Sorry, again. Gajadhar, Anang Manjari, one thing. То есть Gajadhar, Ананга Манджари — это фактически одно целое. And sun is shining. The ray of sun is Gajadhar. И когда солнце светит, появляются солнечные лучи. Эти солнечные лучи дают Gajadhar. And sun is Radharani. А солнце — это Радхарани. Something is going on. Yeah, this is in this analogy about sun and sunshine, where is Ananga Manjari? Anang Manjari and Radha is one. Uh-huh. Don't separate them. Mm-hmm. There is no other youth, means Laita Vishaka, they have no separate group. Mm-hmm. Like
Chandravali. Radha and Anandamayi has a one, everything one. There is no other separate group and circle. Я спросил, вот в этой аналогии с солнцем и солнечным светом, какое положение у Ананди Манджари? Шубальдев ответил, она полностью не отлична Дарани. То есть, когда мы говорим Радхарани — это солнце, а Гадар — это солнечный свет, то Ананди Манджари тоже солнце. Он сказал, что у Ананди Манджари нет никакой своей отдельной группы, она полностью не отлична от Шримати Радики. Она действует только в интересах Шримати Радики, поэтому она полностью не отлична от Шримати Радики. Она не выходит за пределы этого солнца. Дорогие преданные, есть еще? А, Радараманджи. Все, спасибо, Рады-Рады. Гурдев что-то еще про Чандавали говорил. Ананди Манджари любит больше, чем Чандавали, конечно. В смысле, Рады. Я понял. Он говорил, что вот у Чандавали есть своя группа, но у Ананди Манджари своей группы нет. Она не отлична, она все время снимает Радик. Вот что он сказал. Сам мог ваш девотис. Еще вопросы, дорогие преданные? But there's no, how to say, no reason to not come. Devotees. Rade, Rade. Можно задать вопрос, да? Sure, can I turn? They can see you. Why they see me? Madhavi. Мадхи Беди. Рады, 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 рады. Шила. Рады, рады. Рада Раман. Ананда Батадева. Джай Кришна. Джай Кришна. Джай Кришна. Джай Рада. Никунджа. Никунджа, your picture is still there, basement. She made the picture. У нас вот в пещере Гурудева, то есть в цокольном помещении, есть картина Никунджи, которую Джай Кришна переводит на японский. Мадави. Да. Yes. Ask question. Да, прошу. Это самое. Шрила Гурудев, скажите, я такое прочитала стишок один, может, неправильно переведен, Вриндавана Махимамрити. She has question about one verse from Vrindavana Mahimamrita. She has doubt, maybe it's wrong translation. Пожалуйста, прочти. Ну, я как бы Радха и Кришна, ну, я своими словами скажу, если смогу. Радха и Кришна одновременно проводят множество игр, распространяя себя во множество форм.
Radha and Krishna, they do simultaneously. Many, many leelas expanding themselves for all these leelas. Я перевел дальше. Ну вот вопрос, это правда так, такое? Потому что, ну как бы все время говорится, что есть такие данды, по которой идет одна лила, потом вторая. Как бы, а тут получается, как бы одновременно много лил сразу происходит. Your question is, according to them, Ashtakala Lila, Lila is going in one by one. But according to this statement from Vrindavan Mahimanata Prabhupada Saraswati, they doing simultaneously many Lilas. The divine lila is not material. Лила, то есть игры божественные, они не материальные. And devotees are many. А преданные? Abhishek Krishna is living in Japan. You live in Russia. Например, какие-то кто-то сейчас живет в Японии из преданных, а вы живете в России. And Jai Krishna became very pure devotee in Japan. Например, Джай Кришна, он чистый преданный в Японии. Вы становитесь чистый преданный в России. So he cannot see the lila in Russia and Japan. То есть, и получается, вы не можете видеть игры Рады Кришны одновременно в Японии или в России. So they can, for their devotee, that everyone can realize my pastimes. И поэтому они распространяются повсюду, чтобы их преданные могли насладиться их играми, где бы они ни жили. They can hope, they can do sometimes thousands, millions for the love of the Guruji. My love can bring me to him, to Russia. If I have so much madness for him, he will go to Russia. Поэтому ради своих преданных они распространяются и совершают одновременно тысячи, миллионы игр. Любовь преданных, где бы они находили, притягивают их к себе, и они являются свои игры. This madness is not there, so he not come there. When the day madness will come, he can go any place. То есть, если они не пришли к вам, и еще в своих лилах, означает, что еще за тот безумие трансцендентно не наступило. Но когда он наступит, они точно придут. Yeah, many desire, many material desire. And one of the desire to know Krishna and Radha and to be a dasi of Radha. One of that, in many one, when only one desire will come, he will come to any place where you live. Сейчас так много материальных желаний в сердце. И среди желаний этих есть одно желание — быть Рададаси. Одно из желаний. Но когда останется только лишь это желание, тогда они придут. And where you are in Russia, that will become Vrindavan. И то место, где вы живете в России, превратится в Вриндаван. It's not Russia. It's your all area will become Vrindavan. Это больше не будет России. Все, весь этот район превратится в Вриндаван. Вриндаван is not material, it's a потому что one is a bomb Vrindavan, one is a Tibet Vrindavan, one is a material Vrindavan, but one is a divine Vrindavan. Есть материальный Вриндаван, точнее земной, Баума Вриндаван, а есть божественный, Диви Вриндаван. Дивриндаван не материальный, он может оказаться везде. И там, где преданные сходят с ума, становятся безумными от любви к Раде к Мохану, там проявляется Вриндаван. It can be any place. My madness is required only for Radha. That is
Например, Вриндаван, Диви Вриндаван может проявиться в Италии. Все, что необходимо, это трансцендентное безумие. Рады-рады. Все, Дурадев. Мадави, ответ ясен? Ясен, да. Что yes, где? Yes. Где думает о Господе, там Вриндаван. И там игры. And that place where devotees observe Radha Krishna, in that place Vrindavan is appearing. I know in Raita Madhavi Didi has a the home in the Vrindavan. Я знаю, что в России дом Мадави Диди это Вриндаван. I know this. Я знаю это. Ой, Радхачан, скажите, что я живу в Украине. Там мне, так сказать, напомнить. Все, когда говорю с тобой, половинка. Если вы были полными, все. She is telling, she is not Russia, she is in Ukraine. No problem. There are three half men people. Three and half. Three person. В России, Шогурдев говорит, среди русских, русскоязычных, есть три человека, три преданных, которые такие вот безумные, которые половинки. One is Дамода. One is Радха Говинд. And half Радха Раман and Мадхви. Both are also half. Радха Раман Мадхви. Слышали имена Дамодар, Радха Говинда, Радха Раман, Према Мадхури. Не полностью. Радха Раман Према Мадхури. Все они пришли. Эти пятеро еще, то есть их нет. То есть эти пятеро еще не полностью безумны, только наполовину, но уже безумны. Это, говорит, качество России. А в Италии все радхадаси. Но они еще не знают, что они радхадаси. Все радхадаси. There's so much love, you will become mad with their love. All Italian. Они настолько безумны от любви, все итальянцы. И они говорят, вас будет с ума, если вы с ними встретитесь. But they don't know they are Radha-даси. Но они не знают, что они Радха-даси. 75%. Там, говорит, 75% сумасшедшие. 25% is missing. Только 25% не входит в эту категорию. Italians. Это итальянцы. Ask for sure. Ask to the, he's also bad. Спросите у Сундра, он здесь, он тоже из Италии. Он тоже безумный. He don't look bad. Он разве не выглядит для вас безумцем? I see bad. Да, я вижу его безумцем. No work. No work. No work. То есть не работает. No problem. No working. No problem. И нет проблемы то, что он не работает. Everything is there. Все есть. But only the time he gives only for listening to Харикатху. Он лишь все время его лишь для того, чтобы слушать Харикатху. Right or wrong? Yeah. You always see him. Always. Always. Every day. Every, any time. You talk, he will be there. Как только у нас здесь начинается зум, как только начинается трансляция, Сундарам здесь всегда. А в Японии Джай Кришна там такой вот безумный, преданный. Best man. I know Jai Krishna.
Гора Чандра. Я знаю его, Джай Кришна. Гора Чандра еще. They are in family, but they are pure devotees. Они чистые преданные. They are husband, wife, all this, no problem. Муж, жена, никаких проблем, чистые преданные. But love is here. Любовь есть. Only for knowing Radhara. Лишь я сакти, не сакти. Они все время ищут Радхарани, любовь для Радхарани. The wife is so good, only painting Radha. Его жена, Никунджи, столь хорошо, она постоянно пишет картины, прекрасные картины Радхарани. These are madness. И это безумие. They know they will not get anything from that, but their love, they will get everything from that. Ведь это же все деятельность, которая не приносит денег. Они же ничего этого не получают. Но тем не менее, они все получат. Это чистота. Ask Sundara. Спросите у Сундара. He asked one so beautiful question that day from Bhagavad Gita or someplace. It touched my heart. Не так давно он задавал вопрос из Бхагавад-гиты или, может, из какого-то другого, из другой книги. Этот вопрос так тронул мое сердце. Nobody asked like this. Никто так не спрашивает больше. Only Rasik can ask and you can enjoy Rasik thoughts. Только Расики так спрашивают. И когда слушаешь их вопрос, можно насладиться их вопросами, их словами. They cannot show that they are very nice sannyasi, are very good preacher. They are simple living, but the heart is offered. Они now, full of love. Они внешне не выказывают никак, у них нет никакого положения, они не сонясы, не великие проповедники, но их сердца полны любви. Total surrender. Полное предание. No other than that. Никаких других желаний. They are Mahatma, they are all saintly people. Они Махатмы, святые люди. My time is over. Мое время, чтобы это говорит, завершилось. Radha Charan, give me 1 hour time. That yeah, everyone give 1 hour for you. Radha Charan дал мне всего полчаса, то у меня полчаса для вас. Yeah. Radha Madhur. Radha Madhur, thank you, Gurude. Radha Radha. Radha Madhur. Radhe Radhe. Jera. Thank you. Who is this? Your name? Mother. I need to remind you. More. More what you say? Yeah, like this. Kilion Tera. I don't know if your spiritual name. Kilondera, what is your spiritual name? Shogudev asked him. Yes, yes. I'm Hari Priya from Croatia. Huh? Hari Priya. Huh? Oh. Yes. Oh, Hari. Yes, Priya. In Radagasyam Helgus. Hari. You understand, Asian? Yes. What? Russian. Russian, you can understand? No, I can understand a little, and English, okay. But yes, Slavic languages. Okay. So happy. Yeah, I can't attend much because it was school this month, but now will be a vacation, so I hope to be more on here on Zoom. Who is that? Madan Mahini from Russia. Oh. She 4 years ago she visited you here. Oh, Radha Radha. Madan Mahini, Gurudev вас приветствует. Он спросил мне про вас. Я сказал, что вы из России, что вы посещали примерно 4 года назад здесь, во Вриндаване.
Рада. Дамадапова из Макси. Инвестмент в силу. Я ребенка. Я ребенка. Here. Okay. Yeah, but I read announcement. It was subject was announced. Yeah. Shiradara Suninda verse 89. This means Damodar must come and give us. Always no subject. I do. Oh, okay. He has still some few minutes to hear. Okay. Шрила Гурудев не любит терять время, поэтому пока Дамодар Прабху не пришел, мы будем читать тот... Окей. Шрила Гурудев попросил спеть киртан. Шрила Гурудев asked to sing kirtan. Yeah, Lord. Я хотел спросить, вопрос задать. Меня слышно? Можно вопрос задать? Я просто хотел, меня вот интересует такой вопрос. Я слышал, что ну, как сварупа, она может открыться, вернее, не сварупа, вернее, да, то есть мы можем, ну, как сказать, наша сварупа может открыться тремя способами. Анантадас Бабаджи Махарадж, он говорит, что это может дать гуру, это может быть харинам, ну, как бы, да, это может быть нама при повторении харинам, да, мантры. И это может быть
это может быть при спорте, когда в спорте, да, в спорте мы можем ощутить, и нам могут открыться какие-то вещи. И я просто думал, мне интересно, вот если это нама, да, то есть это значит что? Это значит, что мы уже в прошлом практиковали, да, и уже у нас это было когда-то, ну, открыто, и сейчас у нас как бы через нам у нас нам открывается, или это как, или нет? Ананта Прабху is asking question about how someone can realize his swarup, and he read in Ananda's Babaji Maharaj book about three ways how swarupa can appear. By Guru's mercy, Guru can inform disciple about details of his sarupa. Through chanting Maha Mantra, by Harinam mercy, and by Spurti. In Spurti, it can be revealed. It can come. These three ways. And his question is, if it's coming by Harinam's mercy, then devotee is chanting Harinam. Or singing Harinam. Is this mean? Does it mean? But he already realized his sarup in previous life, and now by the mercy of Harinam, it again can come to him. This was his question. Jai Krishna, is clear? I can see you, Jess. I know you translated. To repeat, the question is, he read in Ananda's Babaji's book what Swarupa can be revealed to the person in three ways. First is by Guru's mercy, Guru is giving details during Siddha Pranali. Second, during chanting Harinam, Mahamantra. And third, during Spurti, it can reveal to devotee, to the person. And his question about second, then devotee is chanting Harinam and realization of Sarupa coming. His question is, if devotee receiving message, does it mean what he already realizes in previous life? And now, by Harinam's mercy, again coming. This was his question. Anantaji, сейчас еще Гурдев занят немножко, говорит по телефону. А я ответить не могу, я не знаю. Я знаю про эти способы, вот, но не могу ответить насчет немножко. Но может Гурдев позже ответит? Он сейчас говорит по телефону. Сундарам, do you heard something from Gurudev about his question? About what? Sorry. Ananta Prabhu is asking about second type of how can Shugurdev. Ananta is asked question. His question is, he read in Ananda's Babaji Maharaj book what a person can realize his Swarupa in three ways. By Guru Siddha Pranali, by chanting Harinam, and by Spurti. Я задал вопрос и только успел упомянуть три способа. Шугур спросил, что как думаешь, Анта, что легче? Шугур спросил, what is the easy way? Что легче из этого? Ну, я думаю, что, конечно, когда гуру, мне кажется, через гуру. I think when guru is given, this is a must. То есть это милость. And other is a force. А остальное это усилие. Поэтому милость выше. Then you understand that if you just understand that mercy is the highest and easy to receive it, then this is the easiest
То есть, если мы понимаем, что милость — самый простой способ, he is asking Shukadev, is by Харинам. Does it mean if he realizes? Yeah, it's previous life. No, no. By Харинам means I want to effort to know. By chanting. This is not mercy. I don't believe in mercy. I believe in my sadhana. Шрила Гурудев по-другому воспринимает этот вопрос. Он говорит, отвечает, если преданный хочет получить знание своей сварупы через повторение харинам, значит, это не верит в милость. Он думает, я сам. Он такой показывает, Шрила Гурудев показывает такой, с эмоцией гордости, я сам добьюсь. Нет, я понимаю. Просто мне было интересно, ну как бы, как это вообще происходит, если харинам, то есть это да, значит, что у тебя уже в прошлой жизни было, ну, то есть это был опыт, что тебе сейчас открывается через харинам, или нет, это просто... It's his inquisitiveness. He wants to know, if by харинам, it means he already received in previous life? No. This time he had to do харинам. Шрила Гурудев говорит, нет, не обязательно, что в прошлой жизни. Просто повторяя харинам, он может действительно получить это. If I do the strong sadhana, then I can receive it. Если он говорит, если он будет совершать сильную садхану, сильную духовную практику, тогда он может получить. If my sadhana is not strong, I will never receive it. Но если садхана слабая, он не сможет таким образом получить знание своей сварупы. А я почему просто это, ну, как бы этот вопрос назрел? Потому что я общаюсь, ну, с некоторыми преданными из ИСКОН, и где говорят, что ну вот харинам, да, то есть некоторые, вот у меня есть друзья, которые говорят, ну вот харинам и все, то есть и как бы, ну и норм, и нормально. Тогда получается, что первый ответ Шрила Гурудева был в точку, в самую десятку. Making more clear his question. He is telling, I have relationship with some devotees in ISKCON, and they tell him, it's possible by Харинам. And I answering to him, yes, this is... Гурудев говорит, я не говорю, что это невозможно. But how many get it? Ну, как многие смогут таким образом получить. Как многие реализуют знание своей сварупы таким образом? Если они реализуют, очень хорошо. А если не реализуют, нехорошо. Джай Кришна, are you hurt? Шрила Гурудев answered, he told, I not say this is not possible, but how many from them realize in this way? If they realize, it's good, but what is, it's not happened, it means it's very rare. Very happy, Shrila Gurudev. Jai Krishna couldn't answer by voice because he's translating. Поскольку мы попросили меня спеть, я Шрила Гурудев сказал спеть, я спою киртан небольшой, и потом мы перейдем к чтению Шрирадарасуданиди. Now I will sing kirtan and then we'll start to read Shiradhara Sudanini. Jai Radha Mohana Jayo Kunja Dehari Jai Radha Mohana Jayo Kunja Dehari Gopijana Vallabha
Jayo Girivaradhari, Jayo Girivaradhari, Jaya Gopijana Vallabha, Jayo Girivaradhari, Jayo Girivaradhari, Yashoda Nandana, Braja Jana Ranjana, Yashoda Nandana, Braja Jana Ranjana, Yamuna Tiravanachari, Yamuna Tiravanachari, Jayo Radha Mohana, Jayo Kunja Bihari, Jayo Radha Mohana, Jayo Kunja Bihari, Gopi Jana Vallabha, Jayo Girivaradhari, Jayo Girivaradhari, Jayo Gopi Jana Vallabha, Jayo Girivaradhari, Jayo Girivaradhari, Yashoda Nandana, Braja Jana Ranjana, Yashoda Nandana, Braja Jana Ranjana, Yamuna Tiravanachari, Yamuna Tiravanachari, Jayo Radha Mohana, Jayo Kunja Vihari, Jayo Radha Mohana, Jayo Kunja Vihari, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Jayo Radha Mohana, Radha Mohana, Radha Mohana, Shri Radhe, Jayo Radha Mohana, Radha Mohana, Radha Mohana, Shri Radhe, Radhe Radhe Radhe, Jai Jai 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 Shri Radhe, Shri Radha Mohan Jo Ki Jai, Srila Lita Vishaka Sakhi Jai, Shri Chitra Sakhi Chimpukata Sakhi Jai, Shri Rupa Manjari Shimati Tulsi Manjari Ki Jai, Shimati Aranga Manjari Ki Jai, Shri Guru Varga Ki Jai, Shri Guru Dev Ki Jai, Nitai Guru Pramanande, Muito bom. Мы будем читать стих 89, Ширада Раса Суданитхи. We will read verse
89 from Sri Radha Prasadananda. O Radhe, will I see you smiling face when I tell you, from where has your aversion to Krishna enchanting bluish form come? О, Радха, а когда я увижу твое улыбающееся лицо, когда скажу тебе, откуда тебе взялось это отвращение к этому очаровательной синей форме Кришны? Я сходу перевожу, у меня английский вариант, поэтому могу переводить точно как в русском переводе. While you are so attracted to the dark quarter of the moon, Krishna Paksha. То есть в то время, когда ты так любишь, как это называется, темную половину Луны, когда она на четверть проявлена. The fresh Kuvalaya flower, a kind of blue lotus. Это свежий цветок Кувалая, то есть это разновидность синего лотоса. The black antelope, Krishna Sara. То есть черную антилопу, которая называется Кришна Сара. The Tamala tree, то есть дерево Тамала, that has the same hue as Krishna, то есть имеющий такой же цвет, как у Кришны, темный. The blue rain cloud and the Yamuna river. Синее грозовое облако и реку Ямуна, who is also named Krishna. То есть это имя ему, Кришна. And those water is blackish like him. Чьи воды такие же темные, как он, как Кришна. The title of this commentary, how much Shri Radha loves blue. То насколько Шримати Радика любит синий цвет. Свамини is in controlling mode, Свадина Бхактика. То есть сейчас Свамини в настроении управляющей, контролирующей Кришну. Это настроение называется Свадина Бхактика. And orders Шьяма to decorate her. И она велит Шьяме своим возлюбленным украшать ее. So Шьяма goes out to pick flowers for this purpose. И поэтому Шьяма отправляется собрать цветы. Then he returns to the arbor he sees. Then he returns to arbor he sees what Shrimati has somehow become angry with him. То есть, когда он возвращается с цветами, он обнаруживает, что Шримати почему-то разгневана на него. And has turned her back on him, refusing to speak with him. То есть она поворачивается к нему спиной и отказывается разговаривать с ним. И здесь вот объяснение. And now explanation. Praṇāya is это is from Ujjvala Nilamani. This quotation from Ujjvala Nilamani. Praṇāya is the highest stage of mana. Cosmic peak is Vilasa Vibhava, manifestation of prowess. То есть, когда есть, когда беспричинный гнев, то это называется Vilasa Vibhava, или проявление, как сказать, просто такое, как героизм, что-то такое вот, близко к этому. The learned call peak with cause culmination of Praṇāya, and causes peak the manifestation of Pranaya's prowess. Ученые люди называют такое проявление раздражительности
которая имеет причину, проявлением, кульминацией пранаи. А беспричинную раздражительность проявлением такой вот, как сказать, такого героизма, что ли, в пранаи. The learned call causes speaker pranayaman. То есть человек называет беспричинную раздражительность pranayaman. Speaker is mean man, anger mood. This cause can be pacified through the sama, consolation or appeasement. Беда, антагонизм, крия, exertion, наки, bowing down, дана, giving presence, affection, indifference, and rasantarasya, taking shelter of another mood. But causeless man must go over by itself. Перевод. Вот эта раздражительность со причиной может быть умиротворена посредством самы, то есть когда произносят слова успокоения, то есть когда пытаются словами типа умерить этот гнев, беда через противостояние ему, этому гневу, крию, вот это я не знаю, крию, нати, поклоны, дана, подарки, апекша, проявление безразличия, и расанташая означает пренебрежение другого настроения. Но беспричинный гнев может быть, или беспричинная раздражительность может пройти сама по себе, должна пройти сама по себе. Кришна told Вишакха, о Саки, Radha and me were staying in a secret bower house on the bank of the Yamuna when we suddenly become averse to each other. Set with our backs towards each other and become determined not to speak to each other anymore. Кришна говорит Вишакхе: о, подруга, Радха и я сидим в тайной беседке на берегу Ямуны, когда внезапно мы испытываем отвращение друг к другу и поворачиваемся друг к другу спинами, и наполняемся решимостью больше не разговаривать друг с другом. We were both suffering from this useless man agreement, and I could not remain calm anymore. So I cast my glance at around pomegranate, which caused a slight smile to sprout on the Radha's face. Итак, мы оба страдаем от этого бесполезного гнева, отвращения. И я больше не могу оставаться молчаливым, поэтому я бросаю свой взгляд на круглые гранаты, которые там были рядом. И это вызвало легкую улыбку на лице Радхи. Then, when I picked up that fruit and held it, she began to smile fully. И когда я сорвал фрукт, то есть сорвал гранат, взял в руки, она полностью улыбнулась. I said, Priya, you were first one to love. You broke your determination first. You are defeated. Я сказал, то есть Кришна говорит своей возлюбленной, Прия, то есть дорогая, ты первая заулыбалась, ты первая прервала свою решимость молчать, поэтому ты проиграла.
Shiradika отвечает, Shirada replied, no, you were the first one to break your determination by picking up this fruit. Но Shirada отвечает, нет, это ты первым прервал свою решимость, сорвав этот плод, то есть этот гранат. You are defeated, ты проиграл. The course of the man of the anger is crooked, like course of snake. And thus, this anger mood may appear with echoes or without cause. Траектория движения этого настроения ревности или гнева изогнута, как траектория движения змеи, зигзагообразная. И этот гнев, это раздражение может явиться как с причиной, так и без причины. Далее цитата из Ujjvala Nilamani. Next is quotation from Ujjvala Nilamani. Today, Swamini is angry for no reason. And Shyamasundara requests the maidservant with his glances to help him break that angry mood. Сегодня Свамини разгневана без причины, раздражена без причины. И Шьямасундара просит служанку своим взглядом, пожалуйста, помоги мне преодолеть этот гнев. Шрипада in his kinkari form tells Свамини, Radhi, why you are so averse to Shyamasundara himself, while you are so fond of everything that is blue, like the fresh rain cloud, the tamala tree, the yamuna, the blue lotus flower, and black antelope, objects that are related to him either by name, color, form, or attributes. И Шрипада в своем образе Кинкари говорит Свамини, о Радхи, почему ты испытываешь отвращение, являешься отвращением к Шьямасундаре, к самому Шьямасундаре, в то время как ты сама так сильно любишь все, что синего цвета, например, свежее грозовое облако, дерево тамалу, ямуну, синий цветок лотоса или черную антилопу, все то, что связано с ним, именем, цветом, формой или качеством. The dark lunar fortnight has the same name as Krishna, and although people in general prefer the light fortnight, Shrimati loves the dark fortnight more. Темная половина лунного месяца именуется так же, как и Кришна, то есть Кришна Пакша. И хотя люди в целом предпочитают светлую половину месяца, Шримати любит больше темную половину месяца. She is Radhika, Krishna's topmost worshipper. So it is inevitable that she has to go out in the dark, moonless night to meet Krishna. Она Радика, то есть высшая, та, кто лучше всех поклоняется Кришне. И поэтому неизбежно, что она отправляется в темную половину лунного месяца встретиться с Кришной. The dark food night The dark fortnight does not only have the same name as Krishna. It is also the easiest time for her to secretly go out to the tryst with him. Темная половина лунного месяца не только имеет имя такое, как у Кришны, но также это самое легкое время, самое подходящее время для нее тайно встретиться вместе, встречи с ним. The Kuvalaya lotus flower has the same color, softness, loveliness,
sweetness and fragrance as Krishna. Therefore, they are very dear to Srimati, and she always decorates her ears with them. Цветок лотоса Кувалая имеет не только такой же цвет, мягкость, сладость, аромат, еще одно прилагательное, не знаю, как перевести точно, loveliness, как у Кришны. Поэтому они очень, поэтому эти цветы лотоса очень дороги Шримати, и она всегда украшает ее уши ими. The Krishna Sara is a kind of black antelope that has the same name and the same complexion as Krishna. Krishna Sara – это разновидность черной антилопы, которая имеет не только такое же имя, но и такой же цвет, как у Кришны. Их имя, their name can also be interpreted to mean they take Krishna to be queen essence of everything. Therefore, they are very dear to Sri Radhika. Их имя также может быть переведено или интерпретировано следующим образом. Они приняли Кришну как саму суть всего. Поэтому они так дороги Шри Радхике. Шримати thinks, how blessed are these dear, what they can give up everything when they hear Krishna's playing his flute in the forest, and they can freely come close to him to listen his flute playing and admire his enchanting form with bosom tints of love and ecstasy on their skins. Шримати Радика думает, как благословенны это олень или олень. Они могут оставить все, когда они слышат игру, его игру на флейте, то есть у Кришны на флейте, в лесу. Они могут свободно подойти близко к нему, чтобы слышать, как он играет на флейте, и смотреть на него напрямую, на его очаровательный образ, покрывшись мурашками в любовном экстазе. Even when the doves offer their loving tears as oblation to Krishna, their husbands will not become envious. И даже когда оленихи предлагают свои любовные слезы как подношение к Кришне, их мужья не будут завидовать, они не будут разгневаны. Наоборот, on the contrary, they are very pleased to see what Krishna is made happy with it. Даже наоборот, они очень счастливы, удовлетворены видеть, что Кришна счастлив от этого. The Tamatri is very dear to Shrimati, because their luster reminds her of Krishna. Дерево Тамал очень дорого Шримати, потому что их сияние напоминает ей о Кришне. She says in Чайтанья-чаритамрита, I consider my birth to be success, that I can be embraced by Krishna. Я, Шримати Радика говорит, что я считаю свое рождение успешным тогда, когда я смогу обнять Кришну. А когда я буду обнята Кришной, когда я буду обнята Кришной. And I am immersed in that bliss when I embrace that Tamala tree. И я погружена в такое же блаженство, когда я обнимаю дерево Тамала. Then, by chance, Shrimati sees a fresh rain cloud. She remembers Shyama's bodily luster, and she eagerly desires a pair of wings
so that she can fly up to embrace it. Затем, случайно, Шримати видит свежее грозовое облако. И она вспоминает телесное сияние Шьямы. И она с жадностью жаждет, она жаждет обрести пару крыльев так, чтобы она могла взлететь и обнять их. Yamuna River is also named Krishna for its dark blue waters. Река Yamuna также известна под именем Кришна из-за своих темных синих вод. She is just like Krishna in name and complexion, and therefore she is a very dear to Sri Radhika. Она подобна Кришне и по имени, и по цвету, поэтому она очень дорога Шри Радике. Your girlfriends always dress her in blue sari and decorate her with bluish bangles, eyeliner, mask drops, and so. Ее подруги всегда украшают ее синим сари, украшают ее синими браслетами, тушью для глаз, то есть подводкой глаз, мускусные точки и так далее. То есть все это темного цвета. But the course of love is so wonderful. When Radhika becomes angry with Krishna, she doesn't want to hear or speak out his name. Nor does she want to see any blue object that may remind her of him. Но движение любви так удивительно. Когда Радика разгневана на Кришну, она не хочет слышать и говорить, произносить его имя. Она не хочет ни слышать его имя, ни произносить его имя. Она не хочет ничего синего, никакие объекты синего цвета, которые могут напомнить ей о нем. Then she hears the sound car. She blocks her ears. So this is the first letter of Krishna's name, Krishna, car. Это первая буква в имени Кришны, Ка-рупа. Когда она слышит эту букву, она затыкает свои уши, когда она разгневана на него. When she hears the sound Ka, she blocks her ears with both hands and cries out, Jaimini, Jaimini, the name of sage who protects from thunderbolts. То есть так зовут, она затыкает свои уши и кричит, Джеймини, Джеймини — это имя одного великого мудреца, который защищает от молний, от грома и молний. Feeling what the sound beat her like a thunderbolt, потому что чувствует, что этот звук Ка бьет ее как удар молнии. She doesn't listen the topic about you attributes and names, although she may hear them. She knows your form to be her energy, enemy, her enemy. Она не слушает о тебе, о твоих качествах, имени, именах. Хотя она может слышать их, она не хочет их слышать. Она знает твой образ как собственного врага. То есть она признает, что твой образ как собственного врага. She does not speak with your friends anymore. So how shall I bring her here to meet you? И она не хочет разговаривать с твоими друзьями. Она больше не хочет разговаривать с твоими друзьями. Как же я могу привести ее сюда, встретиться с тобой? She takes off her blue sari, her blue bangles, and her sapphire necklace. And which remind her of you through their color. Она снимает себя синие сари,
синие браслеты, свой сапфировое ожерелье. Все то, что напоминает ей о тебе через свой цвет. And changes them for ivory bangles, the apparel necklace and red sari. И меняет на другие предметы. Вот. Такие, как, например, я не знаю, что ivory, то есть браслеты будут, вот, которые на запястье будут другого цвета. Здесь будет жемчужное ожерелье. И на ней будет красная сари. She removes the blue mask pictures, what they are drawn on her breasts. И она стирает со своей груди картинки, нарисованные темным синим мускусом. The mask tilak drawn on her forehead, а также мускусную тилок, которая была нарисована служанками на ее лбу. And the blue eyeliner painting around her eyes. Вот эти линии подводки, синие линии подводки, которые которыми были подведены ее глаза. And replace all this with decorations of white sandal pies. И она все это заменяет, все эти украшения, все эти рисунки, тилоки, на то же самое, только сделанные с помощью светлой сандаловой пасты, или белой, тут уже написано, белой сандаловой пасты. On her beautiful chin is a drop of musk. На ее прекрасном подбородке есть точка мускусная, which resembles a sleeping black bee, которая напоминает заснувшую пчелу или шмеля, так правильно, шмеля. This beautiful girl paints some sandal paste over it with the end of straw. То есть соломинкой она заново все это рисует. When she sees a cloud, she puts up an umbrella, and she will not go to see her girlfriend Shyamala. И когда она видит облако, не просто облако, имеется в виду, что облако белое, она видит тучу, тучу темную, она выставляет зонтик, и она больше не пойдет встречаться с подругой Шьямалы, чье имя напоминает ей Кришну. And she will not go to see her girlfriend Shyama, whose name reminds her of Krishna anymore. She white washes the tamal trees, and she stays far away from peacocks. Those flowers remind her of Krishna's crest. И она перекрашивает, то есть она белит стволы дерева тамала. Она держится подальше танцующих павлинов, которые спускаются в мосты, потому что их павлиньи перья напоминают ей о короне Кришны. Seeing a black bee, the base of Champaka tree, this fortune girl becomes scared. And her eyes become filled with tears. И когда она видит черного шмеля в основе дерева Чампака, это удачливая девушка, ей это не нравится, и она, ее глаза наполняются слезами. Seeing the black spot of musk on her chin, she smashes the mirror, which then breaks into 100 pieces. И видя в отражении точку, мускусную точку на ее подбородке, она разбивает свое зеркало на 1000 кусочков, на 1000 осколков. Then there is a cause for angry mood. And such angry mood is hard to break. Then Radhika may show such feelings of remorse, feeling miserable, then she sees objects that remind her of Krishna. But today she is angry for no reason. So
she sits down, feeling aversion towards Krishna alone. Когда есть причина у этого раздражения, этого гнева, and и такой гнев трудно остановить, тогда Радика может явить такие чувства, как она очень расстроена, чувствует страдание, и она страдает, и она видит объект, когда она видит объекты, которые напоминают ей о Кришне. То есть это все происходит, когда видит объект, напоминающий Кришне. Но сегодня ее гнев не имеет причины. Она садится и чувствует отвращение к Кришне. Она садится одна и чувствует отвращение к Кришне. The maidservant says, O Radhi, why you are so averse to mad mohan, shyam, while you are so fond of everything that reminds you of him? И служанка спрашивает, О Радхи, почему ты испытываешь отвращение к мохан, в то время, когда так любишь все, что напоминает тебе о нем? The maidservant purposefully uses the name Mohana to remind Swamini of the fact that she is always enchanted by his sweetness and beauty. И здесь служанка специально использует имя Мохана, чтобы напомнить Свамини о том факте, что она всегда очарована его сладостью и его красотой. Свамини, how long can you maintain your pique towards Mohana? О, Свамини, как долго ты сможешь поддерживать гнев в отношении Мохана? Actually, those things of man simply serve to increase and renovate rasa maya, Govinda's sweet love for Radhika, and vice versa. То есть, в действительности, это чувство мана, то есть гнева, просто лишь служит усилением и обновлением расамайи, сладостной любви Говинды к Радхике. То есть здесь это прямо противоположно. Шри Рупа Госвами defines man as follows in Ujjvani Lamani. Шри Рупа Госвами определяет ман в Ujjvani Lamani следующим образом. When Sneha becomes more advanced and shows ever fresh sweetness and crookedness, it is called man, mana. Когда снеха становится, развивается больше и являет вечно свежей, постоянно свежую сладость и хитрость, заботливость, это именуется маном. This crookedness actually is very desirable thing. И вот эта вот хитрость, такая изворотливость, она действительно очень желанна. Just as a snake that is made of sugar candy does not emit any poison. Потом, как змея, сделанная из карамели, ну, или из леденца, не может генерировать, то есть являть яд. But taste is very sweet instead. Но вместо этого она очень сладка. When Swamini hears her maidservant's words, she shows a slight bud-like smile. И когда Свамини слышит слова своей служанки, она начинает улыбаться. Ее улыбка подобна бутону. Ее гнев, her pique is gone. Ее гнев уходит. Now the maidservant can relish the sweet meeting of divine couple. И сейчас служанка может насладиться сладостной встречей божественной четы. О Шри Кришна, Прамодини, Радика, his pleasure to Krishna. I see what you are very much like to see the dark moon night, the bluish luster of the fresh Kuvalaya flower, and shining of Krishna Sara deer, and the young Tamala tree.
Оши Кришна Прамодини, ради которой несет наслаждение, которое дарует наслаждение Кришне. Я вижу, что ты очень любишь, видишь, что ты очень любишь темную половину месяца, лунного месяца, и синее сияние свежего цветка гуалая, лотоса, который, а также сияние Кришна-сары, оленя и юного дерева тамала. You love to hear the two syllables Krishna, Krishna, that form one the name of the names of Yamuna, and you love your dark blue waters. Oh, youthful lady love, you stand where, staring at the blackish splendor of the water. Тебе нравится слышать два слога Криш и На, которые формируют одно имя, имя Емуны. И ты любишь ее темные воды, темно-синие воды. О, юная любящая, ты стоишь и всматриваешься в темное сияние ее вод. Then tell me, why do I see what you are so averse to Krishna's own blackish form? Prabhadananda says, will I see your smiling face after you hear these joking words? Скажи мне, почему же я вижу, как ты отворачиваешься от темной формы Кришны? Прабхадананда говорит, увижу ли я твое улыбающееся лицо после того, как ты услышишь эти шутливые слова?